еще к чему-нибудь. К курице только сливочные курицы. Понятно, что томатные курицы это не самый лучший вариант. Вообще идеально делать, смотрите, есть такие соусы, которые называются деглесе. На основе деглесе. Вот, то после того, как вы обжариваете мясо, да, оно у вас либо такое в духовке, либо а, вы ему даете, даете 4-5 минут да, да? И вот на основе того жира, который, тех соков, точнее, которые, тех пригарков, которые остались на сковородке, вы делаете соус, добавляете э, бульон прямо на сковородку, подбираете эти пригарки, соки, так скажем, добавляете туда лук, шалот, тимьян, чеснок, розмарин. Вот. Потом это все процеживаете и теплую комнатной температуры сливочное масло вводите потихоньку в горячий соус. То есть тем самым он загущается. Можно добавить также красное вино. Да. Вот. Но по цвету не всегда, конечно, красиво получается, но по вкусу я выбирать его просто потрясающе. Также можно соусы делать вообще, как в французской кухне построены соусы. Кстати, кто знает пять классических соусов французской кухни? Знаете? Давайте начнем. Голландес, голландский соус, испанский, а? Нет. Испанский, И дальше. Демигляс, да? Правильно? Томатный, да, Рано? И, ну, последний. И Я слышу, что я этого не слышу. Хорошо. Пять базовых соусов французской классической кухни: голландский, испанский, томатный, дамеглас и ру. Смотрите, на основе всех этих соусов вы уже можете варьировать что угодно, как угодно, в каком угодно направлении. Голондес сделали когда-то. Это желток со сливочным маслом на водяной бане с добавлением какой-либо кислоты, либо лимона, либо белого вина, вот. либо лайма того же. Вот. То есть вот вас есть база, это голландес. Добавляйте туда, как французы говорят, керви. Это наша кинза. Добавляйте туда кинзу или петрушку, добавляйте туда чеснок, и у вас уже соус под названием бернский, бернессе". Вот. И вот так вот, вот таким образом мы все время. Делаете ру, добавляете томат, вот он соус Аврора. Ру готовится на основе сливочного масла, муки и бульона. Добавили туда томат пасты или конкассе томата, все. Добавили туда еще шалот, допустим, тимьян. вот у вас и получился отличный соус Аврора. Ну, вот и так далее и тому подобное. То есть есть база, в которую можно отталкиваться, можно создать, ну, я не знаю, пубелью соуса различных, различных направлений для различных людей. Вот. Французы не дураки, видите, сделали базу из пяти соусов и поехали. Там даже когда читаешь книжку Гюста Эскафье, он считается лучший повар 20-го столетия, ой, 20-го, 19-го столетия. и вот книгу он выпускал в начале 20 века, и там вот как она расписана. Есть первый там, пять соусов, там, для то, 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 как варить бульон, один, второй, третий, темный, коричневый, Светлый, коричневый бульон, такой-такой, стуфа, бульон. И потом пишет, там, соус такой-то, там, ну, я не знаю, к примеру, испанский тоже, соус испанский. Берем соус ру, смешиваем с тем-то, тем-то, тем-то. У нас получается этот соус. И вот так вот, все вот таким вот образом, понимаете? Вы взяли, там, опять-таки ру, добавили сморчки, свиной шкуры, и у нас получилось, там, какой-то еще один соус, который подходит отлично оленинин с шоколада. Ну, такого плана, да. Ну, это да, это Юсес Кофе, он интересный парень. Как бы у него есть, допустим, мне нравится рецептура коричневого бульона, это, типа, берем кости, берем шкуру свиную, берем очистки от шампиньонов, берем сморчки, берем то, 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 вот такой набор просто, что, ну, фактически, как супер-бухты. Вот, блохастых. <с> вот, блохи, чтобы размером не, не менее три четверти ногтя среднестатистического француза. <с> ну вот, да, есть база, отсюда можно играть. Еще какие-нибудь вопросы? Я хочу, что заставила Отлично. <с> Хорошо, спасибо Иван, давайте поддержим я рад, что я приехал не только потому, что наконец-то посетил Львов, а потому, что встретил такую интересную, классную публику. Вот. Спасибо вам огромное за помощь отдельную, спасибо девочкам и мальчику. Вот. Молодой человек к нам не присоединился так. Вот. Ну, в любом случае, спасибо вам огромное. Я надеюсь, что вы эти рецепты будете применять дома. И сегодняшний мастер-класс окажется у вас в голове. Приезжай еще. Давай ты до снимки. Давай. Приезжай еще на какой-нибудь не итальянский, а французский. Но на французский это, это да. Я только приехал. Да? Что? Фотографируемся? Да, да.